Скажите, как еще Давайте выйдем. Я к настроению. Ну какое может быть настроение? Я думаю, что сегодняшнее решение, оно, скажем так, ляжет в историю решений. Я долго говорить. Не хочу комментировать никакие решения суда, но я ожидал, что будет изменен другой вид запобежного захода, или просто будет он отменен, потому что по тем основаниям, которые меня пытаются привлечь к статье Уголовного кодекса 110 часть 2, но они смешные все строится на заявлении одного народного депутата и показаниях одного из участников круглого стола, который на вопрос говорил ли Допкин что-либо, что подает под действие 110 статьи, сказал, я не помню, но вот выражение лица, его взгляд, как мне показалось, были одобрительны. Понимаете, ну это, не знаю, детский сад. Будем защищаться, пойдем в апелляцию. Я думаю, что по тем материалам следствия, которые я видел, там сепаратизмом и не пахнет. И я думаю, что по большому счету Украина будет развиваться тем путем, который проговаривали длительное время уже специалисты на различных мероприятиях. Не работает сегодня та форма управления государством, которая уже 20 с лишним лет оставляет главным в нашей стране Киев и делает регионы бесправными. И вынуждены мы ходить с протянутой рукой в Киев за разрешениями, за финансированием. Децентрализация власти – единственный путь. Кондиционное закрупление – это в виде федеративного устройства, либо любого иного. Наверное, тот вариант, который поможет нам навести в стране порядок и сделает нас всех сильнее и крепче. Я не вижу в этом ничего, что могло бы быть направлено на раскол. Я никогда не призывал к отделению от Украины каких-либо ее частей, а то, что я говорю, на сегодняшний момент уже говорит и Ангела Меркель, предлагая Украине немецкий вариант федерализации, говорит и бывший премьер-министр Великобритании Гордон Браун, говорит президент Чехии, они все говорят о том, что Украине необходимо менять внутреннее устройство, переходить на федерализм. Я думаю, что эти люди не считаются в Украине сепаратистами или какими-то преступниками. А я здесь в столь поздний час с вами и вынужден, скажем так, частично быть ограничен по своей свободе, только лишь потому, что я имею свою точку зрения, я ее не меняю. Я политик, я готов терпеть любые лишения, вот даже вот такие вот, которые выносятся, и те уголовные дела, которые возбуждаются, они перспективы не имеют. Именем революции можно арестовать любого человека, а вот именем Украины это сделать сложнее. Хотя Видите, сейчас получается. А на деле с... браслет, какое? надену такие. Ну, Какой это за побежный да. запись, объясните, да. то есть какое время вы должны а быть дома, когда домашнее... Согласно нет. решению суда, я должен находиться э, в городе Киеве. Киеве. В той Киеве. квартире, адрес, которой я сказал. Да, но у меня есть недвижимость в да. Киеве, поэтому угу. речь о Киеве. Угу. И с 14.00 до 9 .00 утра на следующего дня я не имею права выходить на улицу только если меня приглашает к себе исследователь. До 14.00 я с 9 до 14 да, я имею время свободного перемещения. Если говорить про поводу там, электронных, ну здесь это будут принимать уже следователи, милиционеры, которые будут следить за моим режимом. Я считаю, что эти обвинения абсурдны. И, конечно, мы считаем, что решение суда о домашнем аресте э, тоже... Э, жесткая, но тем не менее будет давать возможность Михаилу Марковичу защищать свои интересы и готовиться к защите. Обвинения не сняты, и сегодня это не было предметом рассмотрения. Сегодня предметом рассмотрения была мера пресечения. Ничего больше суд не рассматривает.